Здравствуйте, дорогие друзья, с вами доктор Шашкин. Поздравляю всех с наступившим Наурызом, с Новым годом. Желаю в Новом году вам крепкого здоровья, благополучия и успехов в вашем труде. Сегодня я хочу рассказать вам несколько слов про селективную дорзальную ризотомию. Я хотел сегодня посвятить сегодняшний выпуск именно рассказу про то, что это за операция и как ее выполняют. В последующих выпусках я постараюсь рассказать еще больше про эту операцию и сделать больше, может быть, наглядных материалов для того, чтобы вы поняли вообще, в чем заключается это вмешательство. Селективная дорзальная ризотомия – это операция, которую я провожу детям с детским церебральным параличом. Но, к сожалению, не все дети с ДЦП подлежат такой операции. Прежде всего, это дети с спастической диплегией или так называемый синдром Литла, когда детки имеют спастику в ногах больше и в большей степени в икроножных мышцах. При этом ножки, значит, пятки поднимаются от пола, и ребенок не может ходить, потому что все время стоит на носочках. В чем заключается операция? Операция заключается в том, что, во-первых, она проводится на поясничном отделе позвоночника. Поясничный отдел позвоночника содержит спинномозговые нервы, которые отходят, собираются все в сплетения и иннервируют, значит, ноги. После того, как они собираются, они формируют, значит, большие нервы, седалищный нерв, малоберцовый нерв и другие нервы ног, которые являются проводниками патологической, значит, вот этой импульсации с головного мозга и, значит, вызывают спастику. Селективная дорзальная ризотомия проводится только на задних корешках спинного мозга, которые являются чувствительными. Они не являются двигательными, поэтому после ризотомии не происходит никаких парезов, параличей, таких вот органических. Вот. Наступает просто расслабление мышц на фоне прерывания, значит, вот этих вот патологических импульсов от головного мозга в конечности через чувствительные корешки спинного мозга. Операция проводится, как я сказал, в поясничном отделе позвоночника. Имеется 3 вида операций доступа к спинномозговым нервам, которые используются, в принципе, во всем мире. Первый метод – это метод Пикока, так по автору, который придумал, значит, этот метод. Это делается в поясничном отделе, полностью делается ламинопластика, то есть удаляется весь задний отдел поясничного отдела позвоночника, его дужки отпиливаются, это весь комплекс, значит, удаляется и происходит доступ к спинномозговым корешкам. Второй метод – это метод доктора Парка. Это знаменитый американский нейрохирург, который разработал эту методику. Заключается в том, что происходит доступ в позвоночный канал только через один позвоночный сегмент, но с пересечением межостистой связки проводится ламиноктомия одного позвонка, как правило, это L1, и проводится, значит, доступ к спинномозговым корешкам. И третий метод, который использую я в своей практике, это метод Марка Синду, который, это знаменитый французский нейрохирург, который разработал эту методику. Он так и называется минимально инвазивный keyhole approach, keyhole доступ. Keyhole это означает доступ по типу замочной скважины, то есть такой маленький, но точный, который позволяет нам достичь этих спинномозговых корешков в позвоночном канале, те, которые необходимы. Что при этом делается? При этом не производятся никакие удаления дужек, никаких удаления связок, которые держат позвоночник, а происходит малоинвазивный доступ мы называем интерламинарное пространство, междушковом пространстве. То есть немножко расширяются дужки на 3 уровнях. Во-первых, это делается на уровне L1, L2, L3, L4 и L5, S1. При этом происходит и небольшая частичная резекция дужек, чуть-чуть подкусываются они, чтобы сделать достаточно большой
большое вот такое отверстие. И в это отверстие мы заходим и с помощью нейрофизиологии находим, значит, эти корешки, их и видно там очень хорошо. Это делается на 3 уровнях с 2 сторон. Разрез, конечно, остается такой же, как при обычной ризотомии, большой, но повреждение костных образований и связок остается минимальным. При этом, чем хороший минимально инвазивный этот метод, тем, что мы не повреждаем кости связки, при этом стабильность позвоночника ничуть не нарушается. При других 2 методах есть риск, что все-таки, особенно при первом методе, что может развиться послеоперационная нестабильность, позвоночник может уйти вперед и тем самым привести к плачевным последствиям и потребует оперативного лечения. Вот такая вот ситуация. Значит, это 3 вида селективной дорзальной ризотомии, которые применяются в мире. И последний по методу Марка Синду, который я использую в своей практике лечения деток с детским церебральным параличом, методом селективной дорзальной ризотомии. Всем пока, с вами доктор Шашкин. Если будут вопросы, задавайте в директ или пишите в комментариях. Спасибо, до свидания.